характеру борьбы. То есть такая была похожая игра, как в Неаполе. То есть много борьбы было, желание с обеих сторон. И сегодня опять же скажу так, что ребята молодцы, то есть проявляли, проявили характер, бились, не уступали противнику, доминировали ну и добились положительного результата. Главный показатель нападающего это забитые мячи. Вот с этой точки зрения, как можете оценить игру Верхоланцева? Все-таки статистика его не впечатляет именно вот по забитым мячам. Не впечатляет, хотя сегодня у него было там два момента он мог реализовать и хотелось бы, чтобы он более агрессивнее играл в штрафной. То есть коэффициент полезного действия желает лучшего. То есть мы постоянно на этом настаиваем, постоянно говорим об этом. То есть, ну, на мой взгляд, нападающий это такой больше творческий человек, чем загнанный какие-то рамки. И особенно у ворот противника. То есть здесь его творчество должно максимально проявляться. Но не всегда все получается. Ну, дефицит сегодня у нас игрока атаки мы ощущаем. То есть у нас в основном забивают полузащитники, защитники хотелось бы, чтобы и линия атаки нам помогала. То есть нападающие тоже реализовали свои моменты. Шапаренко, в принципе, в конце матча заставил поволноваться за него. Собственно, как его состояние здоровья и в целом, как оценить его игру? То есть мы до этого столкновения планировали его поменять. И как раз столкновение мы менять, а он нет. То есть я готов, рвусь в бой. Ну, это радует, что немножко надо ребят сдерживать, то есть есть желание, даже вроде бы уже и конец, конец этого года футбольного на подходе, ребята рвутся в бой, то есть так чувствуют вкус побед, вкус игры. И нас, как тренеров, не может это не радовать. Те игры, которые сегодня у нас есть, то есть такой немножко сложноватый не то что календарь, как это так все время мы через три на четвертый играем постоянно. И ребята в таком находятся в хорошем тонусе. Главное здесь, чтобы вот не было травмированных. И такая, чтобы осталось у нас еще, по сути, две игры, чтобы такой, с хорошей мотивацией уйти в отпуск.